Зараз у нас в студии народный депутат Юрий Шаповал. Шаповал, прошу прощения. Честно говоря, очень нервный день. Я поэтому немножко переживаю, Юрий Анатольевич. Еще раз. У нас в прямом эфире Юрий Анатольевич Шаповалов, народный депутат от Кременчуга. Юрий Анатольевич, что происходит в нашей стране? Вы можете нам сказать и как-то расставить какие-то хоть точки над «и»? Я думаю, нервный день не только, не только для тебя, Николай, а для всей Украины. И не к сожалению, не последний нервный день, и не первый. То есть в последнее время мы видим, какая сложная ситуация у нас в стране. Особенно в юго-восточной части. Даже больше все-таки, я бы сказал, в восточной части. На юге немножко спало напряжение. Вот, и оно переместилось на восток сегодня. Что происходит? моей точки зрения, я думаю, со мной многие согласятся, на сегодняшний день Российская Федерация расшатывает, дестабилизирует ситуацию в Украине, э, преследуя свои определенные цели. Какие цели? Мы можем об этом поговорить. Э, я думаю, она преследует несколько целей. Вот. Э, можно говорить э, по каждой из них более глубоко, ну, как минимум, Первая, наверное, наверняка, цель ⁇ это сорвать президентские выборы вот, для того, чтобы Украина не получила легитимного президента. Россию сегодня устраивает. Та ситуация, которая есть, якобы есть с ее точки зрения легитимный президент, который находится непонятно где за пределами Украины, то в Ростове, то в Москве, то еще где-то. Угу. Вот, поэтому и вроде бы как в украинской власти не, не с кем вести переговоры непонятно почему, что если там они настаивают о легитимности э, исполняющего обязанности президента, да, то мне непонятно почему парламент они считают нелегитимным. Парламент, который избирался два года назад, воле большинства населения Украины, не вижу поводом под, на сегодняшний день назвать этот парламент нелегитимным. Вот. Поэтому основная э, цель, с моей точки зрения, это, э, это как бы, э, э, срыв выборов, срыв выборов президентских. Можем, как вы считаете, ли мы ожидать полномасштабного вторжения в Украину, о котором сегодня нам в том числе э, ряд активистов в том числе говорят. И есть призывы в том числе от имени Кременчугской самообороны, я так понимаю, это самооборонские движения и майдановские движения по всей стране, входить мужчинам в эти отряды и создавать блокпосты противодействовать? Вы знаете, я все-таки верю в то, что Россия не вторгнется на территорию Украины. Я очень верю в том, что все-таки здравый смысл восторжествует. Мне кажется, в большей степени основная цель это Крайняя дестабилизация обстановки в Украине. Мы ну, видим вот. с вами, что гибнут люди уже, да. То есть, мы смотрели видео перед буквально вашим приходом минут за 10. Вы, наверное, видели это видео. Это под славянском селище Семеновка, так называемая, да, там погиб в том числе. Офицер СБУ из Полтавы. Да, сотрудник СБУ. И гибнут люди. То есть мы каждое утро сейчас просыпаемся и мы читаем сводки. Это фактически уже полномасштабное вторжение. Оно в принципе идет. Оно просто без боевой техники может быть, да? Ну, я имею в виду, да, военное вторжение, открытая военная агрессия. То есть она на сегодняшний день, скажем так, завуалирована теми сотрудниками ФСБ, ГРУ разведгруппами, которые действуют на Украине. По сути, да, можно назвать, что, что уже есть вторжение э, Украины. Нет просто регулярных частей, э, которые таких, как было, были в Крыму под прикрытием, так сказать, самообороны зеленых человечков. Но это уже были регулярные войска Российской Федерации. Здесь пока на сегодняшний день все-таки действуют э, группы э, диверсантов, э, да, вот диверсантов, которые координируют э, массовые столкновением, заворушением украинской мовы, координирует сепаратистов на востоке Украины. То есть это их основная задача. Ну и участвуют непосредственно в захвате админ зданий. Мы видели, я думаю, по видео было видно, даже те люди в масках, которые отвечали четко, ну скажем так, каждый украинец увидит русский акцент в этом. Ну а, есть... там была смешная ситуация, даже в, там они использовали слово "поребрик", которого в даже ни у, ни у, ни у одного русскоязычного так. украинца просто в словарном запасе не существует. Это четкое да. питерское слово, да? Это, это так бордюр называют только в Санкт-Петербурге вообще. Да, к сожалению, к сожалению, да, к сожалению, да. А э... почему вы верите в здравый смысл? господина Путина? Что, что, что дает вам основания считать, что здравый смысл победит в этом случае? Ну, я, я бы, э, скажем так, э, я все-таки верю в здравый смысл э, всей Российской Федерации. Вот. Я не беру только э, Путина. Почему? Потому что все-таки э, Последние социсследования показали, что Россия тоже разделилась а, примерно поровну. 50% те, которые сочувствуют, сострадают украинцам, и 50% те, которые уже, ну, скажем так, ну, поддерживают не, считают, да, не считают нас уже братским народом. Я бы не сказал, что прямо они считают нас врагами, но не считают нас братским народом. То есть это ну это очень с моей точки зрения очень серьезная серьезная ситуация вот поэтому я все-таки думаю здравый смысл восторжествует во всей России да и это не даст возможности начать полномасштабную войну потому что войну ведь будет вести не Путин прежде всего а ага. будут вести люди и к сожалению будут люди гибнуть а это такие же сыновья, такие же внуки, uh -huh. поэтому, ну, это очень страшно. Хорошо, вот в этих условиях, которые сегодня есть, допустим, не будет полномасштабного военного вторжения, а все равно при действии вот этих вот диверсантских групп, при действии сепаратистских групп, верите ли вы в то, что выборы будут? Ну вы знаете, вот было заседание РНБО буквально вчера, да, и шла речь о введении чрезвычайной ситуации, чрезвычайного положения в восточных областях. И именно по причине того, что при введении чрезвычайного положения выборы могут не состояться, то есть они могут посчитаться нелетиным, потому что именно в этих областях э, невозможно будет провести выборы. Uh -huh. э, правительство отказалось uh -huh. от введения чрезвычайного uh -huh. положения а, и э, начало полномасштабную антитеррористическую операцию. Uh -huh. вот. а, я все-таки э, верю в то, что выборы состоятся. Я уверен, что в ближайшее время ситуация изменится. Правительство и МВД, угу. а, Национальная гвардия, все, кто будут сейчас подключены к этому конфликту, локализуют. Угу. А, и а, я очень верю в то, что ситуация наладится. Ну, хотелось бы верить. Да, во всяком хорошо. Случае, вот. Будем мы тоже на это все надеяться, потому что на самом деле больше ничего не остается. Иван Анатольевич, э ситуация с противодействием, противостояние правого сектора и Полтавской областной милиции постоянно, и вообще милиции э Полтавской области постоянно является э центром раздражения, э центром новостей, скажем так. Вы застали конец уже нашего разговора с начальником областной милиции Курсуном который э, комментировал со своей стороны эту ситуацию, да, вот, которая возникла в субботу. Снова такие, в том числе и активисты правого сектора Кременчук, люди, которые стояли на Майдане, то есть они были активистами правого сектора, они стали уже после революции, да? то есть до революции они были активистами Майдана, которые простыми кременчужанами, которые просто приезжали на Майдан, просто отстаивали там, в том числе и 18-го и 20-го самые жесткие дни э, независимости и свободы Украины. Сегодня они являются предметом для избиения, для преследования со стороны милиции. В том числе это происходит на территории Полтавской области. Это происходит в отношении кременчужан. Какова ваша позиция в этих конфликтах? Разбирались ли вы и как вы считаете, что надо делать? Ну, я конкретно сейчас не готов говорить по тому конфликту в Полтавской области, который произошел, но, например, несколько дней назад, в пятницу. Я член комиссии по расследованию гибели Александра Музычка Саши uh -huh. Белого, вот, где присутствовали достаточно много членов правого сектора, руководства, руководство Восток, Восточный правосектор, руководитель. Вы знаете, у меня неоднозначное мнение по этому поводу. Насколько я понимаю, конфликт, один из конфликтов, который озвучил руководитель восточного правого сектора, он сказал о том, что правый, значит, полтавская милиция крышует газотранспортную трубу, в которой регулярно воруется газолин, угу. и правый сектор. Пытаясь защитить это все, значит, вошел в конфликт с милицией. Угу. Как он утверждает, он был, вы, он был выкраден, где, так сказать, его предупредили, что его судьба ждет того же Саши Белого. Угу. А, с моей точки зрения, понимаете, если у них, ну, вот как я рассуждаю, да, если есть у них доказательства, да, давайте э, обращаться в прокуратуру, давайте обращать, обращаться в суд, давайте обращаться, создавать следственную комиссию, в том числе и среди народных депутатов, э, давайте действовать как-то самостоятельно. Вы знаете, ну я считаю, что сегодня самостоятельно вооружившись э, дубинками, вооружившись там оружием каким-то э, идти э, Противостояние с милицией это неправильно. У нас сегодня в стране, к сожалению, вот такая ситуация. Каждый считает, что он может взять в руки оружие и пойти против своего же украинца, который имеет другое мнение по этому поводу. Ну, с моей точки зрения это недопустимо. Нужно все-таки решать эти конфликты в правовом поле. И здесь э, я не могу сказать, что я на стороне э, правого сектора. Я абсолютно не поддерживаю милицию, которая, если действительно накрышует эти газовые схемы, я готов войти в эту комиссию, давайте инициируем, давайте э, создадим следственную комиссию, э, давайте пусть они покажут эти врезки, то есть, э, если есть доказательства, я готов в этом участвовать. Да, но давайте не будем... Э, накалять это противостояние. У нас достаточно противостояния сейчас на востоке Украины. Ну, как я понимаю, сейчас суть их претензий за выходные приобрела свою новую повестку дня. И они утверждают, что Около 300 активистов. Иван Балацкий в телефонном режиме он нам в прямом эфире это рассказывал. Которые ехали в Харьков. Да. Значит, они ехали из Киева, они ехали из Кременчуга. Я так понимаю, там были активисты не только правого сектора, непосредственно был Майдан, свободы. И вот кого-то били, кого-то побили, кого-то избили. Снова какие-то значит, ребята жалуются, у них отобрали деньги и цепочки, в том числе ценные вещи. Милиция говорит, ну они говорят, правда, что не было огнестрельного оружия. Вот Корсун говорит о том, что огнестрельное оружие было, оно было изъято. А, Но ну, в целом надо смотреть протоколы, надо смотреть видео как, как, как это было, потому что, ну, честно говоря, непонятно, почему это все происходит. Опять же, возвращаясь... Я допускаю перегибы, то, что перегибы могут быть. Сегодня такая обстановка, что она действительно накалена и где-то э, может выходить за рамки правового русла я допускаю. Если есть такие факты, давайте их э, скрывать, давайте э, пишите заявление, давайте будем рассматривать. Я готов подключаться к этому. В пятницу на нашем эфире мы также обсуждали всерьез. Другие ведущие делали это и были эксперты, которые говорили о том, что есть необходимость все-таки разрешить в Украине ношение огнестрельного оружия массовое. Ваша позиция в этом? Отношении? Я против. Почему? Вы знаете, в нашем обществе нет еще того сознания для того, чтобы каждый имел огнестрельное оружие. По сути, у нас сегодня есть для своей защиты, как многие говорят, да, то есть сегодня возможно получить разрешение там, на охотничье, гладкоствольная, э, на газовый пистолет, на травматический. пистолет травматический, и так далее. То есть, по сути, для своего для своей защиты ты можешь получить все, что тебе необходимо. Что еще нужно? Кроме огнестрельного оружия, непосредственно пистолет. Да? Да. Почему? Хотя, вот был э, тоже в эфире скайп, в Skype режиме, был представитель Украинской ассоциации властники зброя, который говорил о том, что это нонсенс, потому что э, то оружие, которое разрешено оно гораздо более травматично, чем огнестрельное оружие, которое, будем говорить, там, на 90% оно останавливает любого нападающего, если он э, стреляет, как бы, если ему стреляешь там, в конечности или там, в туловище. А, а в основном, если это будет огнестрел охотничий, то там будет Плохо все. То есть это стопроцентная, скорее всего, смерть. А, травматический пистолет очень часто применяется в голову. Люди думают, что он останавливает, но не убивает. А он может да. быть причиной смерти. Да, и в этом плане огнестрельное оружие здесь является, по-моему, только лишь причиной раздора между правым сектором и милицией на данный момент. Я совершенно согласен. Я еще раз говорю, что э -э я не вижу такую необходимости в разрешении огнестрельного оружия. Все, кто хотят сегодня себя защитить, имеют. Э, такие возможности получить э, оружие, о котором я говорю. Ну вот вы говорите, вы совершенно согласны, а вы сказываете противоположную мысль. То есть я говорю о том, что есть необходимость разрешить, да, и, наверное, лоббировать разрешение оружия огнестрельного для того, чтобы для того, чтобы, во-первых, это не было бы причиной сегодня остановки. То есть милиция противодействует сегодня патриотам, активистам украинских, будем говорить, украинского Майдана, да, которые в том числе противостояли уже милиции там, когда отдавались незаконные приказы, да, злочины, которые привели к гибели людей массовой, которые привели к революции. Я приведу вам пример такой. Ну, всем известный этот ролик, когда Александр Музычка находился в здании Облрады э, с автоматом Калашникова, да. Да? Э, на самом деле это э, автомат Калашникова э, не гладкостволь. То есть это э, разрешенный автомат, да? угу. э, то есть который стр, э, стреляет, в отличие от боевого оружия, он стреляет просто. Одиночными, э, одиночными патронами. Угу. Вот и вся разница. Ну вот какая есть необходимость разрешить э, э, полноценный автомат калашников? Чтобы... Ну, я, я не вижу в этом смысла. Я, я прямо говорю, для того, чтобы те активисты, которые э, хотели бы э, поехать с этим огнестрельным оружием, охранять людей мирных митингующих от других людей с огнестрельным оружием, Знаете, которые в итоге убивали в Харькове что там людей. Да? Я считаю, что если такие активисты хотят, они могут вступить э, в национальную гвардию и подчиняться получить кому? получить э, огнестрельное оружие, э, подчиняться государству. Почему они почему они должны обязательно подчиняться государству? Почему я, если мне например, захотелось объединить вокруг себя 10 активистов и, и совершать действия, но связанные уже, с охраной людей? Николай, ну это уже будет просто банк Почему? Ну потому но Я же не нападаю сегодня, на банки, не нападаю. Мы же не знаем, что вы будете завтра делать. Сегодня вы как бы говорите о том, что вы будете защищать, поедете на митинг, а по дороге на митинг вы заедете еще в 2-3 точки. Там пару автобусов становить и так далее. Это Давайте. Нет, я все понимаю, но такая возможность есть. Такая возможность есть. Я считаю, что э, ну, нельзя этого делать. нельзя Смотрите, допускать. тем не менее, мне же сейчас то же самое, по вашим словам, мне же сейчас ничего не запрещают взять разрешенное, гладкосвольное, да Не охраняя людей, заезжать в банки и магазины и делать то же самое. Я же этого не делал. Правильно. Так я говорю, я говорю, что на сегодняшний день общество не готово. Почему к этому. вы так считаете? Ну потому, потому что мы видим результаты. Вы же понимаете, я сейчас не буду говорить о правом секторе, но э, на сегодняшний день очень много. Э, обвинение в их сторону шло и мы видели по тем же э, переговорам э, Александра Музычка да о том что все-таки там собирались какие-то деньги на революцию и так далее и тому подобное вот. зачем давать лишний повод э, делать вооруженное противостояние то есть вооруженные группировки то есть мы мы мы, будем, мы понимаем что каждый на сегодняшний день человек будет э, вооружен до зубов а учитывая, я еще раз говорю, учитывая э, наше общество, да, которое все-таки э, морально еще не готово к этому. Да, то есть мы понимаем, сколько у нас там, э, извините, там, э, малолеток э, пьяных, наркоманов и так далее и тому подобное. Ну, результат может быть, не дай бог, но очень плачевный. Давайте хоть как-то ограничимся. Я считаю, что вполне, если... Человек вполне вменяемый, он может получить э, травматическое оружие для своей защиты. И потом а получать от, от милиции за его существование. Ну, я не думаю, что тот конфликт, который с, с милицией на связи, То есть, если есть разрешение, я не думаю, что прямо... Ну, давайте посмотрим, это будет интересно разобраться в этой ситуации давайте, да, и обновить информацию. Может давайте, быть, там я в течение готов. этой недели. Давайте. Это я я думаю, готов. будет полезная и депутатская инициатива в том числе. Uh, у нас є відео, мені підказують оператори заявлення по рубія. Да? Давайте подивимось, що по рубі заявив. Вчора вночі, це було, я так розумію, в ефірі громадського телебачення Київського. Широким залученням Збройних сил України. Адже те, що ми бачили у Слов'янську, це є терористи, які прибули за кордон. І що найбільше вражає і мене, і напевно всіх. Що вони, як і в Криму, попереду виставляють жінок, цивільне населення, що фактично свідчить про те, що для них всі ми, українці, громадяни України, незалежно від того, де ми живемо, чи в Донецьку, чи у Львові, ми них гарматне м'ясо. Їхнє завдання провести свої політичні завдання, які ставить перед ними ФСБ, Російська Федерація, і вони всіх нас однаково зневажають. І тому вони мають бути знешкоджені. І, власне, цей момент, який має... Об'єднувати всіх нас, в тому числі і жителів Луганська, Донбасу, глибоке розуміння, що ці люди чужі, чужі для нас, і їхнє завдання тут в Україні це є конфлікт, це є протистояння, а завдання української влади цього не допустити. І тому в результаті нашої операції ми будемо нейтралізовувати і знешкоджувати тих людей, які приїхали в Україну для того, щоб робити громадянське протистояння. Добре, а скажіть таку е, історію, що е, ви казали про те, що є дуже багато підстав говорити, що там є російські громадяни, і російські спецслужбовці. Е, що це за документ або що це які це матеріали, якщо можна окреслити? Це матеріали нашої розвідки, які мають гри в таємності і деталі, яких я не можу розголошувати, але достатньо подивитись їхні розмови і озброєння, яким вони користуються. Деякі види озброєння їх взагалі нема на складах української армії. Такі озброєння існують тільки в російській армії для того, щоб опосередковано мати подібні, подібні переконання. У нас є достатньо даних стверджувати, що ті люди прийшли ззовні, і наголошую ще раз, ми для них всі чужі, і вони для нас чужі, і вони незаконно знаходяться на нашій території. І наше завдання їх видворити з української території для того, щоб допустити протистояння. Ви знаєте, коли я був в Луганську, я весь тиждень попередній був в Луганську і безпосередньо проводив. Переговори з представниками від тих, які захопили луганське приміщення, і з тими, яких вибрали як переговорників, безпосередній близькості від Азбу. Я приїжджав до них без охорони, з заступником керівника СБУ там був власне, і Наливайченко, власне власне, ми з мали переговори. І знаєте, серед них є багато місцевих луганських. Я хочу з певністю сказати, що місцеві луганські хлопці з величезним бажанням хочуть провести переговори і вийти на результат, в результаті якого. Вони б склали зброю і покинули приміщення. Наголошую ще раз, з величезним бажанням. В них є певні вимоги. Але насправді ці вимоги, як то не дивно, вони співпадають з вимогами українського уряду. Коли вони говорять про розширення повноважень органів місцевого самоврядування, це цілковито співпадає з програмою уряду. Коли вони говорять про ряд своїх вимог, ці вимоги передбачені і тими реформами, які плануємо ми. І говориш з ними і розумієш, що з ними легко домовитися. Але як тільки ми доходимо до спільного знаменника, Майже, майже кожної ночі, десь до третьої ночі, ми доходили до спільного знаменника і домовляли, що о 9 ранку починають роззброєння і вихід з приміщення. Але тут включалася третя сила, і третя сила робила все можливе, щоб переговори зірвати і виставляти нові і нові вимоги, які фактично є нездійсненні. І я дуже чітко відчув. Я думаю, вот тут ми обрежем це відео. Я думаю, достатньо наговорив господин Порубій. Вкратце що він он сказав? Він сказав, що затримано в тому числі співробітників російського ГРУ, причетних до розпалювання протистояння. І ми бачили, він тільки що сказав про те, що втручається третя сила у переговори постійно. Це підтверджує наші думки. Я розумію, так? Ну, це те, що я в самом початку сказав. В том, что действительно как бы, координируют все действия сепаратистов, сотрудники ГРУ, ФСБ. Я думаю, наше разведывательное управление это подтвердит. Тем более, поруби сказал о том, что уже есть задержанные, уже есть определенные доказательства, но в мотивах следствия они не могут это все предоставить. Вот. Это еще раз подчеркиваю, то, что на сегодняшний день происходит на Востоке, это спровоцированная, заранее разыгранная, э, разыгранный сценарий э, России для... Ну, мы говорили об одной перспективе, о срыве президентских выборов, вот только чтобы Порубий сказал о том, что тоже э, краткосрочная перспектива, это срыв переговоров, которые были заявлены uh -huh. на 17 число. Uh -huh. вот. Ну и если говорить уже о дальносрочной перспективе, то я думаю, мы понимаем, о чем идет речь. Это как минимум о том, чтобы отделение Востока, Востока Украины э, состав Российской Федерации. Вот, э, ну или как минимум федерализация э, Украины. Это те цели, которые для себя ставит Российская Федерация. Что нам на, можно ожидать на этой неделе от Верховной Рады? Что по плану? ну я уверен в том что завтра будет обсуждаться завтра заседание пленарное начинается завтра будет обязательно обсуждаться э, обострение ситуации на востоке украины будут я думаю приняты э, ряд э, законодательных актов э, осуждающих сепаратизм в стране не думаю что будут приняты какие-то радикальные меры в плане там то о чем я говорил введения там чрезвычайного угу. положения я думаю вряд ли это будет вот на сегодняшний момент будут наверняка заслужены наши силовики угу. о ситуации которая происходит и на основании этого будут сделаны какие-то выводы возможно приняты законодательные акты о которых я Спасибо, Ирина Анатольевич, за встречу, за это интервью. Спасибо. Рада, что вы были в нашей студии.